Вове Соловьеву не понравились данные коллаборанта-социолога Женьки Копатько, который рассказал, что во многих странах, и не только Запада, к Владимиру Зеленскому отношение гораздо более позитивное, чем к Вовке Путину. И вот что сказал Соловьев о работе социологов. Потому что я исхожу из другого. Социология это как Да, градусник. проходимцы мы. Нет, Проходимцы. это как градусник. Но когда социологию заказывают, то социолог всегда хочет немножко понравиться человеку, который заказал. Вовка, я правильно понимаю, что ты имел в виду сейчас работу российской социологической службы в ЦИОМ, которая рассказывает, что Вовку Путина поддерживает 75% россиян. Мы можем уже начинать хохотать, причем вместе с тобой, над этими цифрами?